а полюбит тебя обязательно за другое. За то, что чужой мой невдомёк. Самое, что есть у тебя простое, станет для кого-то и шарм, и шелк. Родинка, ямочка или дурной акцент станет кому-то чудом, почти пророчеством. То, что ты не видел так много лет, кого-то спасает от серого одиночества. И полюбит тебя обязательно не за то. Ну, не за то, над чем ты всегда стараешься. Но как ты ходишь, как снимаешь с себя пальто, может быть, как ты плачешь, но скорее, как улыбаешься. Как грызешь колпачок от ручки или волос отводишь ладонями от лица. Как ты ноешь с утра, как не знаешь, куда идти, или как в фильме болеешь за подлеца. А может, ты зевнешь на важной какой-то встрече и сконфуженно сморщишь лоб. И тебя полюбят. Именно в этот вечер. Не за что-то, а вовсе наоборот.